В нашей республике взрывной рост заболеваемости COVID-19. Каждый день заражается больше 100 человек. Это значит, что за 3 недели октября общее количество заболевших за период пандемии выросло на треть. И эти официальные данные только вершина айсберга. Реальная ситуация с вирусом в Удмуртии просто катастрофическая. Еще в конце сентября республика почти исчерпала коечный фонд. Свободными остались только 142 места из 1600 для больных коронавирусом. Ну и что ж теперь, больных не лечить, спросите вы? Да, именно так, ответит вам Бричалов и министр здравоохранения Щербак. Получить медицинскую помощь в республике – это целый квест, который был бы очень увлекательным, если бы накануне стояло наше с вами здоровье. Первый этап этого квеста – очередь в поликлинике на прием к дежурному терапевту. Если повезет, вы проведете в ней меньше 6 часов. Вот это вся очередь на прием пациентов с признаками ОРЗ и температурой. Попав к врачу, вы получите направление на ковид-анализ. Но только в том случае, если вы беременная женщина, вам больше 65 лет, вы вернулись из-за границы или контактировали с пациентом с подтвержденным ковидом. Во всех остальных случаях вам пропишут орбидол и отправят домой. Доктор не отправит вас на компьютерную томографию, хотя это основной метод диагностики коронавируса. Вы можете сделать ее только платно и только при отсутствии симптомов. И даже если вы пройдете КТ самостоятельно, госпитализируют только тех, чьи легкие поражены более чем на 70%. Казалось бы, если у Минздрава нет ресурсов, чтобы госпитализировать людей, то в их интересах делать больше тестов. Ведь если быстро выявлять новых заболевших, можно сажать их на домашний карантин, и вирус не будет распространяться. Но и тут нет. Даже с нынешним количеством тестов лаборатории республики просто не справляются. Количество дней проверки бесплатного анализа достигло 10. От бардака в удмуртском здравоохранении страдают не только пациенты, но и врачи. Почти 1 миллиард рублей выделен из федерального бюджета на борьбу с коронавирусом, но дополнительные выплаты медикам в полном объеме увидели далеко не все. Сейчас врачи требуют положенных по закону выплат, выходя на пикеты. А семье погибшего от ковида врача Олега Набокова бессовестно отказывают в компенсации. То, что мы видим сейчас, это настоящая катастрофа. Люди не получают медицинскую помощь и не тестируются, а значит вирус продолжает распространяться. Официальные цифры не показывают полной картины, зато реальная чудовищная ситуация отлично видна по количеству людей, болеющих так называемой внебольничной пневмонией, а также по запросам ковидных симптомов в Яндексе. По их количеству Удмуртия выходила на 2-е место в России. Кто же виноват во всем этом? Вот министр здравоохранения Щербак говорит, что это все потому, что больных слишком много. И правда, жители Удмуртии совсем обнаглели. Вокруг пандемия, а они болеют. На самом деле, капитуляция удмуртского здравоохранения перед лицом коронавируса – результат оптимизации по-бричаловски. Глава республики так оптимизировал госаппарат в 2019-м, что количество медицинских работников сократилось на 11 тысяч человек, то есть уволили каждого 5-го медика. Эти люди могли бы работать и бороться с вирусом в этот сложный год, но их просто сократили. В то время как расходы на остальной госаппарат выросли почти на 1,5 миллиарда рублей. Александр Бричалов. Когда вы голосовали за путинское обнуление, вы в том числе поддержали ту статью новой Конституции, где каждому жителю страны гарантируется доступная медицинская помощь. Эта статья вашей Конституции в нашей республике не соблюдается. Люди не могут получить медицинскую помощь, на которую имеют полное право. Мы требуем от вас и министра здравоохранения Щербака перестать работать на цифры для начальства и начать реально лечить людей. Ну а вам, друзья, советую, берегите себя, не отказывайтесь от ношения масок и не игнорируйте угрозу заразиться вирусом. Она более чем реальна. И подписывайтесь на наш канал, здесь говорят правду.